Добро пожаловать на канал Hardasset Info. Перед нами находится устройство Vivo IQ 5 Pro. И сейчас я покажу вам, как поменять язык и систему данного устройства. Для этого мы заходим в приложение «Настройки», проходим в самый низ, нажимаем «Системные настройки». Далее выбираем «Язык», нажимаем «Больше языков» и ищем здесь русский. Нажимаем. И таким образом мы поменяли языки. Язык, то есть, на русский. На этом все. Спасибо за просмотр. Ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал.